Hey!
ветра монахов-ученых. Первая ступень. Данный комплекс даосских упражнений представляет собой наилучшую систему для очищения энергетических каналов нади, расположенных на поверхности тела, особенно каналы в районе груди, рук и плеч. Отдельные упражнения этого комплекса направлены на пробуждение энергии кундалини. Обязательные общие требования. Во время всего тренинга язык должен быть всегда прижат к верхнему небу, Набха-мудра. Стойте на носках, оторвав пятки от пола, чтобы под ними могло пробежать насекомое. Дыхание в течение всего комплекса производится животом. Вдох носом, выдох ртом, сквозь сжатые зубы. Дышите с частотой, которая вам удобна, не сдерживая намеренно свое дыхание. Каждое упражнение выполняется по 2 минуты. Сканда жертвует ваджру. Первый вариант. Ноги на ширине плеч. Поднимите руки и зафиксируйте ладони на уровне груди параллельно друг другу. Кисти рук старайтесь держать перпендикулярно руке. Часть рук от кисти до локтя держите параллельно полу. Расстояние от груди до ладоней и между ладонями 10 см. Смотрите вдаль чуть выше линии горизонта. Если вы смотрите вниз, ваша энергия начнет опускаться. В тренинге ветра и в даосских практиках вообще всегда рекомендуется направлять нефиксированный взгляд чуть выше линии горизонта. Очень важно также в перерывах между упражнениями никогда не опускать руки. Это тоже опускает энергию вниз и уменьшает общий эффект комплекса. Второй вариант. Из этого же положения выполните переход ко второму упражнению. Поднимите ладони к ушам. Затем вытяните их вверх под 60 градусов к полу и разведите в стороны ладонями вверх. Руки подайте чуть вперед, так, чтобы периферическим зрением видеть ладони. Зафиксируйтесь в этом положении. Мизинцы выше больших пальцев. Не направляйте руки на других людей, так как в этом упражнении происходит очищение нади за счет истечения грязной праны из тела через руки. Некоторые достигшие кундалини-йоги использовали даже только одно из упражнений тренинга ветра для очищения, когда их каналы сильно загрязнялись во время практики махаяны, и сложные техники они выполнять уже не могли. При этом они, например, практиковали одно упражнение по несколько часов. Третий вариант. Поднимите руки вверх под 60 градусов к полу и разверните кисти рук перпендикулярно к рукам. Пальцы рук направлены друг на друга. Обязательно держите руки прямо и не сгибайте их в локтях, но делайте это без напряжения в мышцах. Очень важно сохранять пальцы повернутыми друг к другу. Взгляд направьте между пальцев и постарайтесь увидеть между ними энергию. Это возможно при наличии хорошей концентрации и достаточного количества праны. Старайтесь выполнять упражнения так, чтобы тело было расслаблено. Напряжение должно чувствоваться только в местах сгиба кистей. Все 3 первых упражнения, называемые сканда жертвует ваджру,
прекрасно очищают каналы тела в руках и области плеч, то есть избавляют нас на уровне энергии от кармы мира асуров. Захватывая звезду, разведите руки в стороны, затем, плавно перемещая руки вдоль тела, поместите правую руку перед собой под 45 градусов к телу. Пальцы сложите вместе и направьте вниз в виде клюва. Рука прямая, центр ладони находится на уровне аджна-чакры. Пальцы левой руки также сложите вместе и поместите их под левую лопатку. Сохраняйте это положение. Во время выполнения тренинга ветра следите за тем, чтобы мысли не блуждали. Не отвлекайтесь на посторонние рассуждения. Осознавайте движение энергии по каналам и их очищение. И думайте о том, что тело становится чистым и свободным от загрязнений. Болезни уходят, и вы начинаете обладать уровнем энергии, превосходящим уровень обычных людей. Выполняя любую практику, старайтесь пребывать в состоянии здесь и сейчас, то есть полностью сконцентрируйтесь на том, что делаете в данный момент. Следующее упражнение. Из этого положения разведите руки в стороны и поменяйте их. То есть теперь правая рука идет назад, а левая вперед. Во время этого упражнения не разворачивайте корпус и плечи вслед за руками. Стойте прямо и поворачивайте только руки. Вытягивая быка. Сохраняя последнее положение рук, верните левую руку назад и поместите пальцы, сложенные вместе, под левую лопатку, так, чтобы кисти касались друг друга. Сделайте кругообразный шаг левой ногой вперед, так, чтобы между ногами сохранялось расстояние ширины плеч. Ступни ног повернуты друг к другу буквой «Т». Пятка левой ноги находится где-то на расстоянии 50 см от носка правой ноги. Присядьте на левую ногу, чтобы колено было сверху на уровне большого пальца, и при выполнении упражнения все время сохраняйте это положение.
Не приподнимайтесь, так как эффект упражнения будет снижаться и каналы ног будут очищаться хуже. Эта стойка называется поза стрелка из лука. Затем левую руку поместите под 90 градусов к корпусу тела, то есть максимально влево, но корпус тела не поворачивайте, а сохраняйте в прямом положении. Соберите пальцы левой руки вместе и смотрите в центр ладони, поместив ее на уровне аджна-чакры. Угол в локте примерно 100 градусов. Правая рука идет за спину и помещается на уровне левой почки и отводится на максимально возможное расстояние от тела. При этом кисть складывается в кулак, так, чтобы большой палец был обращен в сторону почки. Сохраняйте это положение. Если регулярно один раз в день или через день выполнять тренинг ветра первой ступени, вы будете чувствовать легкость в теле, энергичность и внутреннюю радость. Ваша походка станет легкой. Это происходит потому, что, во-первых, тренинг ветра усиливает верхние вайю в теле, прана-вайю и удана-вайю, и сильно направляет их вверх. Следующее упражнение. Подтяните левую ногу в исходное положение, сделав кругообразный шаг назад. Руки опустите вниз и скрестите их на секретной чакре. Сверху идет левая рука. Затем сделайте такой же кругообразный шаг вперед правой ногой и примите то же положение тела, что и в предыдущем упражнении, только поменяв руки. Во-вторых, так как очищаются все каналы нади в теле, вверх направляются также и нижние вайю, и общий поток энергии получает вектор направленности вверх, к верхним чакрам. Это, естественно, вызывает внутреннюю радость, поскольку радость – это состояние, характерное для верхних чакр, которые связывают нас с небесами мира страстей и мира форм, расположенных гораздо ближе к истинному эго, источнику абсолютной свободы, счастья и радости, чем мир людей. Поэтому радость станет естественно присущим вам состоянием. Тигр выпускает когти. Исходное положение. Ноги на ширине плеч. Кисти рук перекрещены на уровне секретной чакры. Правая рука сверху, левая снизу. Опустите руки вниз по бокам от тела. Затем поднимите их до уровня плеч, разведя в стороны, и поместите их перед собой ладонями вверх. Мизинцы выше больших пальцев. Чуть-чуть подайте корпус вперед. Представляйте, как с кончиков пальцев вытекает в пространство негативная энергия в виде черного дыма. Думайте при этом о том, что ваше тело полностью очищается. Не забывайте слегка отрывать пятки от пола. Руки ни в коем случае не сгибайте в локтях. Смотрите вдаль.
выхватывая меч из-за спины. Поднимите руки вверх над головой, затем начинайте опускать их в левую сторону. Ладонь правой руки ложится на затылок. Пальцы закрывают ушную раковину. Лицо поворачивается влево, а локоть вправо. Таким образом, за счет противодействия напрягается шея. Ладонь слегка давит на затылок. Пальцы левой руки складываются вместе и помещаются под левую лопатку. Концентрируясь на вишудха-чакре, дышим животом. Представьте в вишудха-чакре в области горла дымчато-серый круг. За счет скручивания в области горла нади в этой чакре очищаются, и очищается карма речи. Тренинг ветра первой ступени является ключом к обретению начальных ситхи кундалини-йоги. Во-первых, поскольку ваш уровень энергии начинает превосходить уровень обычных людей, а нади в теле очищаются, вы начинаете чувствовать себя очень легко. У вас появляется новое шестое чувство, характерное для эфирного тела – чувство праны, поскольку сперва очищается прана ваха-нади, по которым переносится энергия. Следующее упражнение. Затем, выполнив это упражнение, поднимите руки над головой и зеркально поменяйте их. Существует два рода каналов нади. Прана-ваха-нади, по которым переносится энергия прана, и мана-ваха-нади, более тонкие каналы, по которым переносится энергия мыслей. За счет очищения прана-ваха-нади вы начинаете чувствовать энергию, исходящую от предметов и других людей, энергию в различных местах. Только тогда вы по-настоящему начинаете понимать, насколько загрязнены энергии мирских желаний и каналов у непрактикующих. Махо, падая на землю. Поместите руки перед собой на уровне груди, прижатыми друг к другу тыльными сторонами ладоней. Затем разверните их ладонями вверх и поднимите над головой. Разверните ладони вниз и медленно опускайте руки в стороны. Ноги поставьте на дверь передних плеч. Сядьте в такое положение, как если бы вы сидели на стуле, и сохраняйте его в течение всего упражнения. А руки опустите ладонями вниз, держа их на расстоянии кулака от колен. Зафиксируйтесь в этом положении. Рот широко раскройте, глаза смотрят вверх. Потерпите и постарайтесь простоять до конца упражнения. Монахи монастыря Шаолинь практикуют эту стойку до 30 минут. Это лучшая поза в этом комплексе для пробуждения энергии кундалини. Во время ее выполнения сильно разгорается огонь, и вы можете почувствовать сильный жар в теле. Это туммо, внутреннее тепло. Энергия также может сильно подняться в голову, и вы почувствуете давление праны.
вонзая когти. Поднимитесь, поставьте ноги на ширине плеч, сложите ладони в кулаки и подтяните их к поясу. Вытяните правую руку вперед ладонью вверх, под углом 45 градусов к телу. Левую руку, сжатую в кулак, отведите назад и как можно дальше от тела. Большой палец на кулаке смотрит в левую почку. Зафиксируйтесь в этом положении. Не сгибайте правую руку, чтобы энергия хорошо проходила по каналам. У людей, не практикующих истину, в теле доминирует апана и самана вайю, две нижние праны, и общая направленность энергии вниз. Поэтому при общении с обычными людьми, если ваши каналы чисты, вы всегда будете чувствовать, как они забиваются, и неприятное жжение в этих местах. Особенно вы загрязняетесь, когда касаетесь других людей, например, в общественном транспорте. Следующее упражнение. Выполнив упражнение, подтяните кулаки к поясу и затем зеркально поменяйте руки. Когда ваши каналы чисты, вы можете чувствовать и эмоциональное состояние других людей, их мысли, чувствовать их мирские желания. При этом очень важно, как и вообще в духовной практике, не захватываться ни желаниями, ни мыслями, ни чувствами, поскольку они не являются нашей подлинной сущностью, истинным эго, и нам не принадлежат. Тигр нападает на добычу. Вы стоите, держа кулаки у пояса. Затем сделайте кругообразный шаг вперед левой ногой, как в позе вытягивая быка. Разведите руки в стороны и назад, а затем из-за головы опустите их и поставьте на уровне пальцев ног. Корпус держите параллельно полу. Колено левой ноги не должно выступать за уровень пальцев стопы. При этом около 70% веса должно приходиться на левую ногу и около 30% на правую. Пальцами едва касаемся пола. Не ложите корпус на бедро и смотрите вперед на максимально удаленную точку. Глаза должны быть закатаны вверх. Если вам тяжело и возникает боль в ногах,
Это указывает на то, что у вас на уровне энергии накоплено много негативной кармы. На уровне ног у нас откладывается карма 3 скверных миров. Карма голодных духов, ада и животных. От пальцев ног до колен откладывается карма ада. В коленях карма голодных духов, в бедрах карма животных. Если у вас возникают боли в этих местах, существует большая вероятность того, что вы переродитесь в этих мирах. Но регулярной практикой каналы можно легко очистить. Поэтому нужно стараться в своей практике, зная, что через некоторое время обязательно придут плоды, чистые каналы, высокий уровень энергии и здоровое тело, и упражнение станет очень легко выполнять, не испытывая трудностей и боли. Следующее упражнение. Затем поднимитесь, подтяните кулаки к поясу, развернитесь на 180 градусов и выполните это упражнение в другую сторону, на другую ногу. Другая способность, которую вы можете обрести, делая тренинг ветра, это исполнение своих желаний. Это достигается за счет усиления нашей силы воли. Если, несмотря на боль в теле, вы терпите и упорно продолжаете практику, ваша сила воли и способность к терпению сильно увеличивается. Вы можете терпеть то, что обычные люди терпеть не могут, и, следовательно, выходите на уровень мира асуров и богов. Тогда увеличивается и ваша концентрация. И если вы сконцентрируетесь на чем-либо, вы сможете реализовать это желание. Все зависит только от вашей силы воли и концентрации. Следующее упражнение. Поднимитесь, затем закройте ладонями уши, пальцы рук слегка касаются друг друга на затылке. И наклонитесь вперед головой к коленям, отведя локти в стороны. Колени не сгибайте, смотрите назад. Не забывайте стоять, слегка оторвав пятки от пола. Выполняйте Ашвини Мудру, ритмичное сжатие мышц ануса раз в 3 секунды. Поскольку ваш уровень энергии увеличивается, вы обретете способность воздействовать на других людей с помощью энергии. Тогда вас будут внимательно слушать и уважать ваше мнение, поскольку люди воспринимают не то, что говорится, а энергию, которая стоит за вашими словами. Конечно, эту способность ни в коем случае нельзя использовать с целью удовлетворения желаний, поскольку вы потратите заслуги и накопите плохую карму.
Виляющий хвост. Во время всех 5 упражнений «Виляющий хвост» выполняйте Ашвини Мудру. Медленно поднимитесь, затем положите ладони на макушку, сцепив пальцы в замок. Поднимите руки над головой и медленно опустите их вниз, поставив замок из пальцев на уровне пальцев ног. Стойте в этом положении. При этом нельзя сгибать колени, так как это препятствует подъему энергии и очищению каналов ног. Взгляд направлен на самую дальнюю точку перед собой. Не забывайте стоять слегка на носках. Если вы не достаете ладонями до пола, слегка покачивайтесь на носках ног, не перекатываясь на пятки. Когда каналы очистятся, вы будете чувствовать приятные ощущения струящейся по телу энергии. Следующее упражнение. Переместите замок из пальцев к левой стопе. Только за счет одного тренинга ветра можно обрести перерождение на небесах, если ваш уровень энергии станет соответствовать уровню богов мира страстей. Но то, насколько счастлива будет жизнь на небесах, зависит только от уровня ваших заслуг. Поэтому очень важно, чтобы энергетические процессы не опередили рост вашего сознания. Чтобы взрастить свое сознание до уровня богов, нужно соблюдать заповеди, заниматься фиксацией памяти и накапливать заслуги. Просто большое количество энергии не возвышает человека и даже может нанести ему вред. Следующее упражнение. Переместите замок к правой стопе. Эти упражнения, называемые «Виляющий хвост», являются самыми эффективными в тренинге ветра первой ступени. За счет них омолаживается тело и очищаются нижние чакры. Вы можете почувствовать в области Свадистана чакры и Муладхара чакры приятное чувство струения энергии вверх. Это происходит их очищение и сублимация сексуальной энергии. Когда мы переносим руки к левой ноге, сильно очищается левая половина тела, когда к правой ноге правая. Если выполнять эти упражнения регулярно, боль от сидячих асан значительно уменьшится, и вы сможете длительное время сидеть в сукхасане и научитесь выполнять падмасану.
Следующее упражнение. Переместите замок на 30-50 см вперед от тела, поставив его на пол. Эта поза самая эффективная из 5 последних. Если вам тяжело стоять и вы чувствуете сильную боль в ногах, значит ваши каналы сильно засорены. Но терпя, мы отмываем нашу скверную карму, поэтому настоящий практикующий должен ориентироваться на радость практики. Он знает, боль – это отмывка моей кармы. Отмыв ее, я перестану страдать, и мое тело станет гораздо более совершенным. Одна из буддийских практик – это 7 ступеней к истинному пробуждению. После ступени рассмотрения, фиксации памяти и упорного усилия следуют ступени радости и удовольствия. Осознавая, насколько прекрасна практика истины, насколько большую пользу она приносит нам как живым существам, опираться только на радость. Следующее упражнение. Переместите замок в первоначальное положение. Боли тела, нестабильность сознания, страдания в практике из-за желаний – это отмывка кармы 3 скверных миров, кармы страданий и боли. Поэтому практикующий, зная это, не испытывает от практики неудобств и наоборот всегда счастлив. Если фиксировать свое сознание на радости от практики, тогда естественным образом вы будете чувствовать удовольствие. Это фактор мира богов. С другой стороны, если вы будете фиксироваться на страдании, вам захочется бросить практику, и вы будете сеять в душе факторы нижних миров, и испытываются одни мучения. Выполнив все упражнения, очень медленно поднимайтесь. На этом тренинг ветра первой ступени закончен. Вы можете почувствовать положительный эффект в теле сразу после выполнения тренинга ветра. Он предназначен для излечения многих заболеваний. Тренинг ветра также является одним из способов обрести высшее перерождение, так как он усиливает самую высшую вайю в теле, Яна-вайю, способную перенести наше сознание в верхний астральный мир, на небеса богов мира форм. Давайте займемся регулярной практикой тренинга ветра.